Здравствуйте, друзья! По статистике, более 40% мужчин и 30% женщин храпит. Сегодня мы постараемся разобраться с храпом, одной из основных причин этой проблемы и способами устранения. Вы, наверное, обращали внимание, что храпят в основном в старом возрасте. У детей эта патология появляется при воспалительных процессах носоглотки или травмах. Почему храп появляется в основном в пожилом возрасте? Оказывается, храп является маркером заболевания печени, ее отравления. С возрастом в нашем организме накапливается масса различных токсинов, которые должны выводиться с помощью печени. Но ввиду ее ослабленности, нарушения работы, яды начинают скапливаться в печени, нарушается венозный отток крови из изворотной вены, в результате чего гепатоклетки постепенно превращаются в соединительную ткань, развивается фиброз печени. На этом фоне появляется лишний вес, который способствует образованию жирового гепатоза. Все это резко снижает производительность работы нашего основного фильтра, засоряя его. Состояние печени моментально отражается на состоянии всего организма и, в частности, на корне языка. Даже незначительное появление токсинов в печени вызывает отек корня языка. Даже незначительное употребление алкоголя приводит к такому эффекту. Но если в молодости эластичные мышцы неба как-то справляются с этой проблемой, то с возрастом упругость и эластичность небных мышц снижается, и при прохождении воздушного потока они создают звуковую вибрацию. А так как с возрастом количество токсинов в печени только увеличивается, физические нагрузки резко снижаются и лишний вес становится больше, то независимо выпили вы или нет, храп становится постоянным, так как корень языка постоянно отекший и увеличен в размерах. Какой же из этого выход? Во-первых, нормализовать свой вес. Во-вторых, начать регулярно выполнять физические нагрузки. Это не только устранит храп, но и даст вашему телу мощный заряд энергии и сил, укрепит здоровье. В-третьих, увеличить количество употребляемой зелени, особенно крестоцветных, в своем ежедневном рационе. И в-четвертых, почистить печень. Есть масса способов чистки. Я рекомендую самый простой, щадящий, но очень действенный, который восстанавливает гепатоклетки при циррозе, фиброзе и гепатите. Возьмите в сухом виде 50 грамм календулы, 50 грамм бессмертника и 50 грамм куркумы. Смешайте эти составляющие в литровой банке до однородной массы. Утром набрать 1 столовую ложку сбора с горкой, засыпать в стакан, залить 200 мл кипятка и дать настояться 30 минут. При истечении этого времени содержимое процедить и выпить как чай. Принимать еду через 30 минут. Пить этот отвар 1 раз в сутки на голодный желудок в течение месяца. При необходимости курс лечения можно повторить, но при этом сделать 2-недельный перерыв. Всем здоровья! До новых встреч!